Запорожский речной порт – один из крупнейших транспортных узлов на реке Днепр. За год здесь могут перерабатывать до 3 миллионов тонн различных грузов. В административном здании порта прошло одно из совещаний с участием министра инфраструктуры. О чем говорили, нам удалось узнать. Встреча в порту без представителей прессы. График министра инфраструктуры плотный. Для брифинга выделено другое время. Участники совещания делятся своими впечатлениями. Директор порта говорит, разговор получился содержательным и конструктивным. Андрей Николаевич, ну, на наш взгляд, внимательно нас выслушал, позволил задать все вопросы. Ростислав Игоревич затронул те вопросы, которые наших предприятий касаются напрямую. Это вопрос навигации, продления навигации, учитывая сегодняшние изменения в климате. И другие вопросы, те, которые волнуют оба предприятия. Один из участников встречи, генеральный директор Запорож Стали Ростислав Шурма, за два года металлурги отправили через речной порт миллион 200 тысяч тонн проката. И порт и комбинат заинтересованы в увеличении грузооборота. Один из способов – продлить сроки навигации. А все мы, запорожцы, прекрасно знаем, что Днепр, если замерзает, на две недели, на три недели, на четыре недели. И мы Андрею Николаевичу предложили пересмотреть подход в управлении системой навигации на Днепре. Он нашу позицию разделяет. От продления сроков навигации, говорит Ростислав Шурма, выиграют все в первую очередь за счет увеличения налоговых отчислений жителей Запорожья. После совещания в речном порту Андрей Пивоварский отправился к Запорожским мостам. Тут министра уже полчаса ждали представители местных СМИ и начальник службы автомобильных дорог. Встреча была недолгой. Но Пивоварский успел ознакомиться с проблемами строительства мостов через Днепр. Возможное, чтобы выделить бензи, рабочий, Единственная просьба – контроль за расходованием денег. Я попрошу Арсения Борисовича Авакова, чтобы он также выделил какого-то человека, который будет мониторить расходы денег. На этом рабочая поездка Андрея Пивоварского в Запорожье не закончилась. Впереди у министра пресс-конференция и общение со студентами машинки. Павел Васильев, Юлия Козыряцкая, Андрей Снисаренко, Руслан Шевченко, ТВ5.